Всем привет! Итак, закончили мы объект. Камин. Город Подольск. Ближнее Подмосковье. Камин сделан по-черному. Вот отделку плиткой. В него установлена поворотная задвижка. Как мы видим, вот она. Она впоследствии будет подогнана под отделку. Разожгли. Ча хорошая. Горит отлично. Не дымит ничего. Все как положено. На все, про все у нас ушло на работу 3 дня. 3,5, наверное, скорее всего, до 3,5 дня. 500 кирпичей на нем ушло. Вот. В принципе, все, работа сделана. Это историческая, блядь.